Женя должен измениться, если он хочет, чтобы изменилась его жизнь. Потому что по фильму это просто маменькин сынок, который мало того, что живет с мамой. Он ну, зрелость у него где-то на уровне 10, 11, 12 лет, а может быть и все 8. Там же, помните, к нему приходит друг, а мама говорит, Жене нету дома. То есть, ну, это нормально, если, допустим, мне 8 лет, а мама за меня решает, с кем мне гулять, с кем мне не гулять. А если мне 40 лет, а мама говорит, а его нету дома. Ну, по-моему, это очевидно, что ну, он просто в лучшем случае поменяет одну маму на другую. То есть за него принимала решение его сейчас мама биологическая. А будет такое Надя вместо мамы ему, там эту они избагрят куда-нибудь дом престарелых, или она заболеет, умрет, там уже не важно. И будет надя открывать дверь и говорить его друзьям, что Жене нету дома, потому что он напьется. И вообще ж там, ну, если так уже говорить про психоанализ, то метафора режиссера здесь в том, что он не управляет своей жизнью. Он просто заснул, проснулся в другом городе. Ну, он вообще не управляет своей жизнью. Он там просто полный болван. Вот, ну, заснул, проснулся, о, в другой город. Он даже не понимает, что он в другом городе. Он мало того, что он не управляет своей жизнью, он еще и не понимает, где он находится. Если так уже с точки зрения психоанализа смотреть. Ну, плюс к этому маменькин сынок, то есть там он просто сам не принимает решения. А Надя, ну, выбирает такого болвана вместо Иполита. То есть, а Иполит серьезный мужчина, который принимает решения, несет ответственность. А Женя совершенно наоборот. И Надя выбрала Женю вместо Иполита. Вот и все умная она или нет, но ну, каждый пусть сам себя решает.